Доброе утро, друзья! Я сегодня свое видео начинаю с работы над этой вазой. Я в прошлый раз, когда делала подсвечник под старую керамику, я вот эти вот старые потертости, вообще старый вид этой керамики, я делала с помощью специй. Я тогда насмотрелась какая-то девушка, иностранный блогер, но она говорила на блам-блам-блам своем языке каком-то. И она катала такую бутылку, ну, уже сделанную, катала в специях. Я тогда так начихалась, когда, ну, я уперто катала бутылку. Там и перец был, там и корица была, то есть со всех. Сейчас, оказывается, кофе очень отработанное. Ну, отработанное, да, это уже использованное кофе. Мы уже выпили кофе с мужем. Очень хорошее. Кофе-то и пахнет, и вкусно, и не чихаешь. Я сейчас затираю эту вазу. Посмотрите, просто вставила свой старый букетик, вот этот вот, я не знаю, какой-то был перекати поле, еще в прошлом году высушила, и он у меня и там висел, и здесь поставила. Вы знаете, ну прям картинка Pinterest, прям вообще. Так что вот сейчас уже с утра занимаюсь этим приятным делом, и мне очень нравится. Даже я не знаю, напольная это ваза или можно поставить на стол такой вот маленький где-нибудь в комнате. Мне даже очень нравится. Сейчас вот втираю посильнее, вот делаю посильнее затертости. Это вот я на вот этом вот горшочке я попробовала это кофе, она еще была влажным. И у меня прям такой прям грязный получился. Прям такой затертый. Прям такой же повидавший горшочек. Ну, не зря же у меня разбитый. Зато он мне еще послужит еще для кисточек моих использованных. Кисточек, использованный горшочек. Да. Вот так вот затирка получилась. Это я вот попробовала, как это будет выглядеть. И мне очень понравилось, вы знаете. Так, вот это вот я сейчас вотру, а потом тряпочкой лишнее буду убирать. Вот, на такую ноте я с вами сегодня поздоровалась. Доброе утро, друзья. Мы с Марсиком вас приветствуем. Ой, у меня прям вот всю ночь хотелось пойти быстренько это все сделать, как это все получится, посмотреть. Ну, прям вообще Pinterest. Надо, правда, туда зайти и посмотреть, как оно там у людей сделано. Доброе утро. Хорошего вам дня. Все, я считаю, что ваза готова. Оказывается, все-таки влажноватым кофе. Лучше вот это все втирается. Вот оно создается такой эффект, когда кофе влажновато. Ну, мы с кофеварки сразу я его и использовала. Так что вот такая у меня ваза. Такая красотуля. Так, но у меня же еще осталась вчера недоделанная лягушка. Обыкновенная зеленая лягушка у меня и была. И то, вы знаете, я покупала ее как фигурку садовую, а пришла домой, посмотрела, а у нее вот здесь вот вырезана дырка. То есть это шкатулочка для денег. Ой, господи. Вот сейчас, тем более, вот она такая тоненькая, я не знаю, куда я смотрела. А вот этот вот дополнительный слой краски, который был с песком и клеем, вот уже такого велосипеда, я докрашу и приведу ее в такой вид, который мне нравится. По крайней мере, ее можно будет поставить к нашему пруду, и уже не будет, вот знаете, вот выбиваться из вообще это самое. Я все-таки его потихоньку переделаю немножко там эту зону еще. Не знаю, пока думаю как, но мне очень хочется. Может быть, что-то дополню. Мне почему-то хочется, что что-то там, да, вот, если бы, конечно, вот в свое время вот эту иву не посадили бы туда поближе к прудику, чтобы даже вот эти вот листва ивы немножко свисала так к воде, было бы вообще красиво. Но мы почему-то побоялись, у нас здесь вот первый ряд это персики, они такие вот мощные деревья, я побоялась, что забьют эту иву. Не знаю, может быть, что-то придумал, но хочется мне, чтобы что-то там было высокое, такое над прудиком.
Саша сам вчера вечером сделал вот эти вот арки, на которые будет натягиваться вот такая вот сеточка. Сам вчера вечером сварочным аппаратом. Вот теперь устанавливать не буду, мешать ему, а потом покажу конечный результат. У нас сегодня прям домашние дела в доме. Так, ой, Лечка вышла. Уборка идет. Все, что нужно убрать в пристройку вот сюда. Сейчас сюда сношу все и будем убирать в доме. Пишем без это самое, без включенной камеры, да? Да. Хорошо, что вы не слышали. Тут муж надо мной издевался только что насчет сварки, насчет сварочного дела и моей 5 в дипломе. И я сказала, чтобы я на сварщика не училась, просто у нас это предмет проходил просто проходил рядом. Проходил, да. Ну ничего, Саша вот сам вот почитал в интернете, посмотрел, послушал дядечков умных. И теперь вот что-то делает, вот я не знаю. Ну, это получается, ты делаешь вот эти боковушки для навеса, да, для кустов. Ну да, потом поставлю так вот, и будет навес. Вот, вот что Саша делает. Ну, как это, присварились? Припаяли. Будет приварили, да. Будет держаться. Молодец, мужчина. Пробуйте дальше. Тоже еще один опыт в нашей жизни. Когда бы мы еще этому научились бы, да? Скажите эту фразу для успокоения моей. Боги горшки обжигают. Вот. Это муж сказал для успокоения. Зайца можно курить научить, и мы сможем это сделать. Медведя на велосипеде кататься. Да, это Саша это успокаивающе говорит насчет своей сварки и моих вас с моими поделками. Так, пойдем сейчас отрежем, пойдем. Еще один пиончик взамен тому, который уже отслужил. Так, пошли. Ой, какие крупные здесь шапки. Ого-го. В прошлом году такие маленькие были, но прям такие маленькие головочки были. Вы посмотрите, какой большой, красивый. Тут тоже. Но я в этом году подсыпала под него специальное удобрение для пионов. Ой, какая красота! Какие большие! Да, большие, но мало. В прошлом году было много, но маленьких. Это прям по Карцеву. Сегодня по 3 рубля на маленькие. Вчера было по 5 на большие. Да, ну тогда, наверное, может быть вот тот пиончик, который там. Красота какая! Ой, какая красота! Какой большой пион! Как будто вообще интрига какая-то выросла. Что-то за цветочек такой у меня вырос. Интересно, это тот, который я сажала, но я не помню такой. Или он сам здесь вырос, такой сорняк. Тут даже сорняки красивые. Похоже на гвоздику, но я не знаю, что это за цветок, честно. Но красиво, пускай цветет. Каждый раз ходишь и чему-то удивляешься. Привет. Это что ты принес? Вишня. Это наша вишня? Вишня. Вкусненько, как настоящая. Mm-hmm. Это где у нас, перед домом? Или там, в саду? Перед домом. Перед домом? Ой, слушай, прям, подожди, вишня раньше черешни? В этом году почему-то вишня. Черешня у нас еще вот она на такой стадии. Вишня вперед. Вкусно? Как настоящая. Настоящая. Так, может, ее уже надо собирать? Нет, или Нет, что? там еще много не спело еще. Сюда. Отдельная. Ну Но вот. можно не успеть. За птицами. Там воробьи тусуются. Да, за птицами у нас тут мало чего успеешь. Ясненько. Ну, немножко подождем, тогда пойдем собирать, да? Да. Пару дней будем собирать свою вишню. Вот так вот. Почему в этом году вишня
вперед черешни, не знаю. Так, но у нас идет уборка. Уборка полным ходом. Революция полнейшая. Вот единственный помощник, видите? Какой. Так, у нас уборочка. Генеральная уборочка. Какая красота у нас сейчас на вишне. Это вишня, которая перед домом, из которой Саша приносила бабочки попробовать. Вот такая уже вишня. Да? Успеем ли мы за этими воробьями? Красота какая. Красота и вкуснятина. Сегодня следующий день. Специально не снимала наши вот эти все постройки, иначе не скажешь, постройки, для того, чтобы показать, вот у нас сегодня и завтра будет сильный ветер, как выдерживают эти постройки, домики для растений. Замечательно, замечательно. А вот здесь над кустами вообще пришлось сделать вот так, потому что сетка длинная, а Саша сказала, резать ее нельзя, побоялся, что если бы разрежешь, сказал, может расплестись, я не знаю. Не захотел он резать, но ничего, я думаю, и так хорошо растюшка внутри там. Вот так вот. Ну и здесь тоже нормально. Ну и покажу свои переделки. Вот эта лягушка зелененькая, которая была термоядерно-зеленая и красная. Зеленая и красная. Потом я еще не вычистила кофе. И вот такого вида я ее сделала. Специально сделала похожую на, как будто она, не знаю, каменная, бетонная. Такая красавица получилась. И можно ее будет поставить. Сейчас попробую к пруду отнести. Ой, петух кричит. Ой, господи, зацепилась. Можно, например, сюда ее поставить. Вот так вот. Вот так вот. Ой, как здесь и была. Красота. Пускай пока постоит, потом я ее покрою лаком. Но вот всю проблему в этом лаке, который я купила. Блестючий. Страшно. У меня вот эта вот птичка аж переливается на солнце. Видите, как блестит прям. Я не знаю. Купить другой матовый лак. Вот такие дела. Помните, я все переживала за пассифлору. Не растет, не вылазит. Вернее, не прорастает. Вот. Потом проросло два вот этих вот отросточка растения. А сегодня, смотрите, что заметили. Из куста вылезла. Я же такая высокая. Это называется цель. Вижу, преград не наблюдаю. Ну вот, и пассифлора пошла. Надеюсь, мы дождемся красивых вот этих вот космических цветов. Так, девушка, привет, соведущая. Привет, соведущая. И мамусь, привет, девочка моя хорошая. Привет. Так. Ну и вот эти утята. Утята я еще не доделала. Были они у меня золотого цвета. Немножко их еще подделаю. Надо нанести белой краски немножко побольше. И тоже выставлю, не знаю, в районе прудика. Тоже получились оригинальные сами по себе. Вот эта вот структура такая вот шершавая, такая каменная структура. Да и вид уже совершенно другой. О, красавчики. Доделаю немножко и поставлю, наверное, тоже к пруду. Да, у нас прям сегодня сильный ветер. Меня тоже сдувает. Такой вот сильный ветер. Ай! Солнышко светит. Я не знаю, сколько, 26 или 27 градусов.
деревьям видно, что сильный ветер. Он, если по большому дереву посмотреть. Ой, ой. Сильный ветер. Чего ты тут делал? Подвязывал? Ну, я там подвязал молоденькое деревце. Дерево мало. А какое у да. нас? А, у нас черешня новая? Новая черешня появилась? Черешня, да. Новая черешня появилась. У нас мало деревьев. Сосед нам прививку сделал, как он по-местному проколеровал, А, о как. подало росток и вот. Они сломают его здесь, вот эти вот. И это у нас будет черешня, да? Проколерованное дерево. Ой, боже, не выговоришь-то. Ну что тут? У нас сегодня ветер такой, кошмар. Да, хочу показать яблоки, не сфокусируются никак. Но дома-то наши стоят. Ай, как давай. Да, это вот персик. Надо будет, наверное. Персик заболел, да? Ну, что-то. Вот, теперь еще, Да, надо будет еще один опыт у нас. Это лечение персика. Тоже, посмотреть в интернете, что с ним делать. ну вот, у этого фруктиков много. Вот видите, какие они уже эти персики, а листики заболели. Да. Да, надо почитать, вот что вот это, да, за ерунда на листиках. Ну да. Какая-то пигментация прошла. Ну вот и вот еще один опыт в нашей жизни. Каждый день какой-то опыт, каждый день какое-то учение. Как в первом классе, да? Да. В первом Век классе. живи, век учись. Да. Мамусь, как ты красиво сидишь. Прям такая красавица здесь под этим кустиком. Прячешься в тенечке, да? Ох, сегодня какой ветер. Все летаем, да? Мамусь. Ой, черешня по крыше бабахает. Черешня по крыше бьет. Мы только приехали с магазина. Ветер, ну я не знаю, как сегодня работать. Ветер сильный. Ой. Какой же у нас все-таки сегодня ветер сильный. Ой, я прям летаю. Саша занялся дробилкой веток. Я не знаю, как это точно называется. Он делает из нее мульчу. Мы тогда засыпем грядки с клубникой этой мульчой. Такая хорошая вот эта вот машинка, это такая штучка хорошая. Но она у нас работала, потом сломалась. Ее 45 дней ремонтировали. Вот мы ее забрали с ремонта, а ветки накопились, и Саша решил, ну раз ветер сильный, можно хотя бы заняться этим. Вот такая вот машина. Вот мульча получается. Не буду ему мешать работать. Зато мульча будет. Ой, ветер. Это Пумка идет. Теперь меня Пумка ведет. И не могу даже сказать, куда идем мы с пятачком, потому что Пумочка что-то худючка. Ой, какой ветруханище. Ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. А вот и мамулька сидит. Чего? Не-не-не. Что мое солнце? Что мое хорошее? Но ветер сильный, да, погода такая вроде... Это... Вот Пумка пришла, да. А я занимаюсь уборкой дома, но
Хочу вам все-таки показать вазу. Я ее перенесла домой. Еще места я ей не нашла. Но покажу обязательно вазу, да? То есть что такое? Вот теперь куда идем мы с пятачком? Жопка пошла. Жопка пошла. Жопка, ты пошла. Вот я вазу пока поставила на табуреточку. Показать ее вам. Это я здесь уборкой занимаюсь. А вы знаете, самый большой, я не знаю, бич, горе здесь жить все-таки в сельской местности, это пыль. Пыль с дороги, пыль с сада, пыль с огородов. Эта машина проехала, пыль поднимается, мотоблоки, пыль поднимается, траву косят, пыль поднимается. А у нас еще в сад гиганте работают трактора постоянно, тоже пыль, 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 пыль. Ой! Замучиваешься протирать, замучиваешься убираться. Так что я вот продолжаю второй день уборку. Все никак не дохлебуся. Да, насчет вазы. Я вам поставила специально на табурет показать вам эту вазу. У меня есть такие деревянные бусы, я их покупала в Анапе. С чем только покупала, вопрос большой. Я их сюда временно так повесила для красоты. Вот такая получилась ваза. Ваза полностью меня устраивает, как я хотела. Это цветы я такую хотела, форму я такую хотела. То, что я хотела. Вот даже этот вот перекати поле пригодился. Я его не знала, куда деть. И, в принципе, он у меня тут даже хорошо вписался. Все это так нежненько, все это так аккуратненько. Так что вот такая ваза. Я думаю, что нормально. Вот когда приберусь здесь окончательно в этой комнате, я тогда ее поставлю уже на то место, куда я ее распланировала. Так что, дорогие друзья, вот на такой вот теме уборочной, уборки, вернее, я хочу с вами попрощаться, сказать вам до свидания, хорошего вам вечера, до скорых встреч. А я буду заниматься уборкой. Спасибо вам большое. Пока-пока.